Аллах сказал тебе: каждый удар твоего сердца, на каждый удар твоего сердца, твое сердце просит разрешения у Аллаха. Разве Аллах сказал нет хотя бы раз? Что-то в районе 100 тысяч ударов. Разве Аллах сказал нет хоть раз? Каждый вдох, который ты делаешь, твои легкие просят разрешения у Аллаха. Разве Аллах сказал нет хоть раз? Даже когда ты делаешь харам, даже когда ты совершаешь зина, даже когда ты гневаешь Его, даже когда ты отклоняешься, даже когда ты поступаешь неправильно, в ущерб самому себе, вредя самому себе, делая то, чем явно Аллах недоволен, даже тогда, когда ты совершаешь харам, твое сердце по-прежнему просит разрешения у Аллаха, и Аллах по-прежнему разрешает.